Teraz to nie wolno. Teraz to się nie ma.
Вот он. И идет сразу. Да, Барсик. А? Люська. Люська. Ксь, Люська.
Камин мы еще не доделали. Будем отделывать его торцевую часть декоративными гипсовыми кирпичиками. Будем их сами заливать, формочку делать. В этой части мы будем приклеивать керамогранит, плитку. А здесь сверху полочку деревянную сделаем. Вот уже часть вырезали. Там надо будет еще уголочек вырезать. Пока еще не придумали, как эту доску будем крепить. Может быть, кто посоветует в комментариях. Не знаю.
сверлить не очень хочется. Может быть, клей какой-то специальный для дерева. Вот. А эту часть мы уже покрасили. Также вот, как и стены, в этот цвет. Тут уже ничего не будем делать. Вот так вот здесь мы до сюда сделали ламинат, до проема с кухней. На кухне мы будем ламинат перекладывать. Возможно, оставим ламинат, возможно, часть плитки приклеим, может быть, просто плитку, может быть, ламинат. В общем, подумаем. Потому что у нас в мокрой зоне кое-где ламинат стыки вздулись. Вот, поэтому будем что-то делать. Все, по периметру нам останется прикрепить пластиковый плинтус. Решили сделать пластиковый, потому что кое-где стены кривые, поэтому деревянный плинтус не подойдет или какой-нибудь МДФовский. Поэтому будем крепить пластиковый, чтобы он более-менее мог играть. Ну и дверь мы еще не делали. Будем ее реставрировать, красить. Вот, как-то так. Кто там? Какой-то красивый. Ага. Покажи, какие цветочки. Вау! Это морозники, да? Красивые.